Прям. Катя прет как танк. 35 килограмм рюкзак. А Катя прет. Давай. Там не звони. Давай. Я иду, опускай, я встану. Оп. Оп. Давай. Опачки, опачки. Очко, очки и тапочки. Тихо. Очко вообще огромное. А нам туда вниз. И мы вот так прошли уже 4 километра. Жарко, душно, но мы прям с ночи как долбоёбы. Да?